Доброе утро. 7:30. 20 градусов из-за дождя вчера. Сейчас прям так прохладненько. И ветер только прохладный дует. И я решила, нельзя просто пойти завтракать и не использовать это холодное утро для долгой прогулки. Потому что пока позавтракаю, все дела, потом уже будет 9 утра и уже будет 26. Поэтому пока 20 и нет солнца, и туч, и ветерок, и вообще все еще не нагрелось. Я решила, надо идти гулять, надо прям пользоваться этим моментом, потому что его сейчас практически не будет до конца лета. Так что да. И в этот раз в дождь я не попаду, потому что по погоде показывает ни одной капли. Так что да, очень классно так. Гуляешь, прохладно, не потеешь, воздух свежий. Утро, и потом самое то сесть, пойти в душ, и потом сесть позавтракать. Самое то. Сейчас я не понимаю логику. Короче, вот эти пару домов, у них забор деревянный, а потом внезапно тупо начинается решетка. В чем смысл? Почему у одних решетка, а у других вот это? Это как-то очень странно выглядит, потому что, я просто не понимаю логику, мне хотелось бы знать. Я вообще в многом логику не понимаю тут в Америке. Может быть, они специально должны заплатить, и это больше стоит. И те, которые не хотят, они получают просто прозрачный, вот этот металлический. А те, которые готовы больше заплатить, может быть, получают деревянный. Потому что все дома сейчас, все дома до самого конца, у них всех забор вот этот вот. Поэтому не понимаю, почему начали там, сделали 3 дома деревянных, а остальные все дома до конца этой дороги идут уже вот с железным. О май год, я теперь знаю, я знаю, почему мое видео, видео, которое я назвала «Аллергия меня уничтожает», я знаю, почему столько много просмотров оно набрало, потому что, оказывается, есть, видимо, фетиш на чихание. Сколько мне людей уже писали: будь здорова, будь здорова, будь здорова. Кто-то даже на английском написал, чтобы я чаще снимала видео, где я чихаю. И кто-то еще сегодня написал, что я очень классно чихаю. То есть я понимаю, что это видео попало куда-то в просторы фетиша чихания. И поэтому просмотры набрались, потому что кто-то, видимо, куда-то поставил, может быть, на какой-то сайт фетиша, и теперь все эти фетишисты чихания кликают на мой YouTube-видео, и потом поэтому просмотры растут. Поэтому у меня уже почти 2000 просмотров на этот видео. Это просто я так думаю. Это просто я так думаю, исходя из комментариев, из названия видео, что в этом видео есть фетиш на чихание. Я не знаю, наверное, да. А я сейчас, я уже собралась, накрасила, сейчас быстренько одену, а, сделаю хвост и поеду в соседний город Маршаллс. Я в этом Маршаллсе не была, наверное, полгода, честно, потому что, не полгода, 3-4 месяца не была, потому что перед тем, как муж потерял работу, я долгое время туда не ездила, потому что это в соседнем городе 30 минут от нас, и иногда просто лень, хотя дорога спокойная, по селу еду, по сельским дорогам, можно сказать, country roads, всегда по прямой. Потом заезжаю в город и буквально минут 5 в городе там еду, и все. Так что очень легкая дорога, но просто не всегда есть желание ехать 30 минут, потому что иногда приезжаешь в этот магазин, и ты ничего не нашел, и ты с пустым руками едешь домой и думаешь: блин, я сейчас тупо зря потратила время и бензин, чтобы в этот магазин приехать, и даже ничего не нашла. Потому что иногда приходишь в Marshalls, это то же самое, как с TJ Maxx, иногда приходишь, и у них прям столько много классного товара, что тебе нравится, и ты думаешь: ё-моё, что взять? Я не могу все купить, что мне нравится, я же обанкрочусь. А иногда приходишь в эти магазины и думаешь: одна фигня, вообще ничего тебе не нравится, вообще. И выходишь с пустыми руками. Кстати, я давным-давно избавилась от своей тупой привычки. У меня была такая раньше привычка, что я не могу выйти из магазина, поехать домой без того, чтобы что-то купить. Мне всегда надо было что-то покупать, хоть какую-то мелочь, чтобы приехать домой, и чтобы это не было зря, и как-то, не знаю, чтобы себе подняться настроение, что хоть что-то я купила, я такая радостная. Не знаю, у вас есть такое? У меня раньше было такое. Сейчас уже несколько лет такой проблемы нету, я очень стала пики.
как пики, очень выборочно. Я иду в магазин и покупаю именно то, что мне нравится. Если мне чуть-чуть что-то не нравится, я не буду покупать просто потому, что хорошая цена, или просто потому, что я не хочу поехать домой с пустыми руками. Я лучше пойду домой ни с чем покупать что-то просто, чтобы купить. Я если покупаю вещь, то должна реально быть вещь, которая мне вот реально нравится, у меня глаза загорелись. Вот, так что да. Ну и заодно я стала больше экономить денег, потому что... А что это у меня здесь? Вы видите? Здесь как будто линия такая. Что это? Даже здесь косметики ничего нету. Это так загорело. Ладно, пойду. А то у меня сегодня много планов. Сегодня пятница. Я должна туда съехать, походить, посмотреть, потом домой, покушать, весь дом убрать, все успеть перед тем, как муж приедет домой. Так что я сейчас еду, тороплюсь. Нету времени говорить. Ну вы посмотрите на вот эту милоту. Ой, Чаруня, какая ты милая. Ой, эти лапки. Ой, как я люблю эти лапки. Мои лапки. Спи. Спи. Спать. Ой, ты молодец. Послюсная. Ой, ты моя любовь. Ну, почему я не могу как-то она вот так спит, так мило. Ты наше счастье. Только нам приносишь счастье, ничего больше другого. Одни позитивные, хорошие эмоции от этой собаки. И даже в какой-то степени она меня сделала лучшим человеком. Как это понять? Это что с тех пор, как она у нас появилась, я стала более позитивно мыслить, более позитивно быть настроена. Меньше негатива в моей жизни появилось. И как только плохое настроение, я вот на эти глазки, в эти глазки смотрю, глажу вот эту собачку, и сразу плохое настроение проходит. Мой маленький дешевый терапевт, который всегда дома меня ждет. Жарко, когда начинаешь работать, что-то делать дома, жарко так становится. Короче, не знаю, что случилось, но если вы мои влоги смотрите, у нас все еще окно все никак не починили. Они вечно его чинят, но все равно при каждом дожде протекает. Не могу пить колу, надо водички. И после каждого раза, когда приходили чинить, мой муж получал survey. То есть survey это типа ответить на пару вопросов, как тебе понравилось, то есть насколько ты остался доволен после сервиса. И муж всегда пишет как есть, то есть все плохо, все ужасно, потому что окно все никак починить не могут. И 2 недели назад какой-то мужчина позвонил мужу, который работает на компании вот строителей, которые дом построили. Я не знаю, кто он такой, но он как бы сам с нами связался. Этот сервер месяц, даже больше месяца назад мы его выполнили. Я не знаю, если это из-за сервера или что, но этот мужчина, короче, мужу пообещал, прям так серьезно, что он этим делом займется и все починят. И, короче, в среду должны приехать чинить, именно компания, которая чинит, этот мужчина тоже приедет. Не знаю, что, почему, с чего это вдруг, но посмотрим, я рада. Я ему выскажу все свои недовольствия. Да, скажу тоже, чтобы они нам стенку, пожалуйста, снаружи покрасили, потому что с последнего раза, когда пришли чинить окно, они в итоге не починили его, потому что все равно протекал дождь. А еще они потом покрасили вокруг окна снаружи, и у нас прям там пятна обляпанные. Ну, то есть там, не знаю, могу показать. Сейчас, наверное, не видно, потому что солнце, но вот зимой, когда было очень серо, было очень хорошо видно. Именно там, где они покрасили, это все снаружи видно, это ужасно. Не знаю, если сейчас видно, потому что сейчас светло. Вы видите, вот это они покрасили.
Но увидите, как должно быть, да? И вот здесь. Сейчас это особо в глаза не бросается, потому что светло. Но вот зимой, когда вот дожди и серо, это очень в глаза бросается. Я это записала. Я это записала. Чувак, который пришел все смотреть на вот это, как-то он вот так вот отреагировал, типа, это типа, он не сказал, что это мелочь, но он так отреагировал, что типа, типа, чарка испугала. Короче, он так странно отреагировал, типа, что мы это чинить не будем, как-то вот в этом роде. И я раз этот мужчина другой, который типа поважнее, не знаю, придет, я ему скажу, что я хочу тоже, чтобы покрасили нормально, потому что все было нормально. Пришли вот эти никчемные люди, которые вы их наняли непонятно кого. Пришли чинить окно, мало того, что они не починили, они еще вот мне испоганили то, чего не было. То есть, этого не было, да, как бы я хотела, чтобы они окно починили и все. Они еще что-то там испортили, теперь типа я с этим должна жить. Не хочу. Потому что если будем дом продавать, наверняка это люди увидят и захотят, чтобы это мы все перекрасили, то есть всю стенку. Хотя, знаете, поэтому я хочу, чтобы это не сделали. Я ему тоже это скажу. Пожалуюсь ему. Вот. Надеюсь. Посмотрю вообще, что это за мужчина. Я у него спрашиваю, who are you? Who are you? Вот. Так что да, сейчас я убираю, кстати, я делаю маленький перерыв. Что-то сегодня так трудно убирать, вообще нету желания ничего делать, какое-то плохое настроение, не знаю. Вот. Пропылесосить, помыть пол, и я все, и одежду положить стирать. У меня пакет из H&M пришел, уже доставили, поэтому я думаю с чаркой прогуляться или на машинке быстро съехать, потому что жарко. Я, наверное, на машине съезжу, я не хочу в 31 градусов еще идти до почты, особенно что синее небо, солнце, даже тучи нету, ни ветра, ничего. Так что да, такие дела. Чаруня, у тебя сегодня вообще сенсация. Я это должна заснять, чтобы мужу показать. Я никогда не оставляю ей еду. Я просто даю ей, если вообще, облизать тарелку. Я настолько полная. Я пыталась пельмени себе запихнуть, чтобы ей не дать ни одну пельмешку, а просто пустую тарелку. Я не могу, я настолько сытая. Мне прям не лезет. Поэтому, чарка, сегодня твой lucky day. Ты получишь не только тарелку облизать тебе дам, там еще будет еда тебе лежать. Ты понимаешь? Еда будет тебе лежать в тарелке. Вот когда это было последний раз? 3 года назад? Я не помню. Никогда. Так что запомни этот день. Я его снимаю, чтобы показать мужу, похвастаться, какая я хорошая. Потому что такое никогда не бывает. Иди кушать. Еще была вчера в Walmart и увидела такую кружку, она мне так понравилась. Во-первых, цвет такой красивый, он светлее, камера его передает темнее, чем он на самом деле есть. И такая очень красивая, массивная, она вот тяжелая,
Видите, жирная такая кружка за $5. Мне она очень понравилась. Я подумала, такой вот кружки у меня еще нету, такая милая. И я ее купила. Я такая радостная, что у меня кружка. Что мы тебе купили? Вот, чтоб мне не приходилось носить сумку, чтобы там телефон и ключи ложить. Мы вот ей купили это. Будешь ты все носить, ты же собака. Будешь мои ключи, мой телефон носить. Ну, вроде-то ее размер. Стой! Рабочая собака. Ты рабочая собака такая, да? Короче, только что съездили, постреляли с пистолета, хотели с автомата, но мы решили подождаться, потому что мужу надо настроить его. И потом мы еще заказали скоп и все дела, поэтому мы решили сегодня просто пойти с пистолетом пострелять. В этот раз был очень хороший, прикольный дед-инструктор, который мне прям помогал, хвалил, и я попадала даже в цель. Первый раз было непонятно, потому что первый раз просто я стреляла, непонятно куда, что и как, я боялась. Второй раз поначалу тоже у меня, знаете, вот такой страх, что я как бы камень, я стала камнем, и мне прям, я не могу на этот курок нажимать, у меня такой страх, у нас 35 градусов, еще жарко, у меня ладони потеют от страха, у меня этот пистолет скользит, у меня паника начинается. Главное себя просто успокоить, заставить, и потом уже пошло. И я второй раз уже гораздо лучше стреляла, и гораздо мне было менее страшно. И третий раз, я думаю, уже будет еще лучше. Надо просто ходить, стрелять и привыкать к этому, и все. С одной стороны, мне нравится, потому что прикольные новые ощущения, и как бы я хочу именно научиться не просто как бы как держать пистолет и все дела, я именно хочу научиться стрелять и попадать в цель. Мне это очень нравится. Но с другой стороны, страшновато. Следующий раз это будет с автоматом, мы уже пойдем постреляем. И да, перевозить оружие в Техасе проще простого, просто в машине. Вам ничего там не надо. Вы просто можете взять автомат и положить его сзади на машине, все задние сиденья, и все. Вам не надо ни кейс, ничего. Просто положили автомат и поехали. Вот так вот все просто в Техасе. Пустое. Во-вторых, оно это очень всегда все работает, знаешь. Да, я потом на ту заправку всегда еду, что нам нравится. Бег, расскажи, пожалуйста, я хорошо сегодня стреляла? Не, совсем не. Ну, лучше, чем первый раз. Не. Я могу показать им мою цель, и они увидят, что я хорошо стреляю. Да, это что... все я стрелял. Бег, Виктория, пожалуйста. пожалуйста. Мне даже чувак похвалил, инструктор. Пусть он хвалит. Я лучше, чем первый раз стреляла. Нет. Покажу вам, вот это все муж был, голова, и вот этот кружок это муж, этот кружок мой. Это, кстати, первый раз я стреляю вообще в такую маленькую цель. Да, первый раз, поэтому смотрите, даже в зеленый попала. И вот это все мое. Смотрите, я даже прям в X почти не попала.
И мне инструктор сказал, это очень хорошо, потому что многие люди даже спустя 3-4 раза даже так хорошо не попадают. Поэтому, видите, я бы, наверное, даже человека убила бы. Вот так вот. Ну, я первый раз я просто стреляла, как бы просто чувствовала, как это стрелять, держать пистолет. Я как бы пыталась целиться, но я толком ничего не понимала. Второй раз уже как-то проще, я уже как-то не первый раз держу пистолет, и я пыталась именно сфокусироваться, целиться и попадать в эту цель. И я вот реально целилась в этот кружок, и видите, я даже попала несколько раз. То есть я думаю, это не случайно, это вот реально я целилась и получалось. Да, третий раз, наверное, буду пробовать уже быстрее стрелять, потому что я, наверное, не знаю, секунд 30 я целюсь перед тем, как я стреляю. Поэтому надо, наверное, потом питаться еще лучше и быстрее стрелять, потому что я очень долго целюсь. Но так нормально. Кстати, куплю рамку сегодня в Walmart и повешу. У меня первый раз висит. Вообще-то я хотела первый раз повесить, но второй раз я просто в восторге, что у меня второй раз вот так вот получилось. И я тоже как бы хочу это запечатлить. И скоро моя комната или весь дом будет обвешен, короче, вот плакатами от стрельбы. Очень странная погода. Вроде дождь не обещает, но как-то очень душно и вот темно. Всего лишь 6 вечера. А я не понимаю, что это значит. Ждать нам дождь или нет?